Граната! 09 дал команду расстреливать всех гражданских. По финком Кон конвенциям. Конвенция С горем пополам мы взяли этот блиндаж. С 500 человек у нас осталось, человек 60. Пацки сделали правильно, они сдались в плен. И вот поэтому они выживут сегодня. Ночи ненастные рейды!

это было осознанно, нас выбросили или нет? Но если нет, тогда как? А если да, то тогда я сам смысла не вижу. Зачем нас просто бросить на убой? У нас изначально была одна задача, а попали вообще в другую посадку и пришлось как-то выживать. Дали вот нам задачу разведзводу завести людей и рассадить на точку. <music> э, нас вывезли в лесополосу. Шесть разведчиков и шесть стрелков. Вот вас кинут в лесополосу. Вы там поставите мины, ребят оставляете, чтобы закрепились, сами уходите. А нас, оказывается, привезли совсем другую точку, именно в окружение. Мы там вот когда высадились, нам открыли дверь и сказали, все, власти. Мы вылезли и не поняли, где мы находимся вообще. Бэхи сразу уехали, и мы остались, как будто, я не знаю, золой жопой, скажем так. Это было Нью-Йорк, лесополосадь то Поняли, что нас выбросили к вам вперед. Нашли блиндаж. Сели в блиндаже. Смены мы там две третью недели уже ждали, никакой смены не дождались. Только дождались штурмовую группу. Там только потеряем. чтобы видеть блиндаж. Это тот ебучий блиндаж. Ребята, наверное, сразу на храпом не рискнули нас брать. Все-таки немножко БК было с собой. И вот ребята, когда подошли первый раз, я как-то сообразил, начал на слух простреливать. Прострелы на 12, прострелы на 12. контролировать еб***чий блиндаж. Скорее всего, прострелы были от него. И у меня было среди деревьев только одно вот такое вот окошко, куда я мог кинуть гранаты. Четыре гранаты я и кинул так в одном направлении, потому что кидать больше некуда, потому что отскочит и нас опять засыпет и перебежал на другую сторону, где нас было засыпано мешками, и еще прострельнул с той стороны. Граната! По нам оттуда аж откуда-то. В руку медоеда, в руку! Возьми Потом по нам крупнокалиберный пулемет отработал, мы думали, что ваши отходят. А, моего командира 200 ну, убило там пуля попала, получается, в почки. Внутреннее кровотерчение умер. Почти все выстрелили. Нам, конечно, немножко скинули. Пачек 5, наверное, патронов дроном. Мы немножко еще подзарядились. Но толку от этого не было. Потому что второй раз ребята пришли, и мы вообще не ожидали, и их полностью прозевали. Мы на позиции. Вот там вот Василек стоит, миномет. Кассетный. Вот это наш пулеметчик под пули, под, пуль, под Васильковым типочек. Тут я в этом сбиваю дрон. Группа спецназа ушла вперед. Там где-то простреливали нас. Потом ваши ребята нас окружили. Мы дошли до блиндажа иначе, во и начало. Во Во-первых. Во-вторых, мы видим Васю. Василек. Закинули в блиндаж гранату. Сначала мы не поняли, потому что там баллон газовый стоял, баллон взорвался. Потом вторая граната залетела, третья. Уже были контужены, понимали, что сейчас еще хоть одна граната, но это будет смерть. Контакты, и тебя закидывают гранатами со всех сторон. Это очень, ну, действительно очень страшно, когда вспышки перед глазами, и ты ничего не можешь не слышать, не, не услышать, не сориентироваться, куда выбегать, куда бежать, где что находится. Особенно, когда это замкнутое пространство. На вот это на эмоциях вызывали огонь да, на себя артиллерию, на свой квадрат. Ну, все равно это все опоздало. Они нас взяли в окружение, закидали гранатами. Ну и потом спокойно, нормально попросили, говорит, выходите, если хотите жить. Выходить, не выходить. Мы боялись, что нас расстреляют. И тут же потом в блиндаже появился проблеск фонарика, и уже передо мной так вышел автомат. Ребят, которые наши, нас брали в плен. Вот, что ты говоришь? С горем пополам мы взяли этот ищущий блиндаж. Но пацаны одумались и вышли я, сами я к нам. Два дня ебаных я настраивался на эту движуху. Я хочу ну, жить. Я говорю, лучше я блядь, посижу я говорю, пока дождусь обмена, чем буду 200-м валяться, неизвестно сколько, пока меня вытащит. Вот это одессит, вот это вот. Э, Россия, с России, с Зэк. Дали поесть, попить, покурить. И тут тогда только начали обстрелы идти с нашей стороны. Пацки сделали правильно. Они сдались в плен, и вот поэтому они выживут сегодня. Главное, чтобы их не, сука, долб... не захучили их. Я даже знал, что она не попадет ни разу. Потому что это наша минометка, там две коллеги, которые навестись не могут нормально. Потом ночью вывезли на машине. Сейчас. Okay. Давай. Слышал обзоры до того, как попал в плен. Что матерые ребята. Что жестко обращаются с пленными, такое слышал. Это ложь. Воду дают, есть дают, спальное место дают, все, курить дают. И постирали мы, и покупались мы. И нет такого избиения и тому подобное. Адекватно относятся. Все, как сказали ребята, все так и было. И я тоже понимаю, я сам военный, служил сколько. Да, злость есть у ребят, конечно, сильная. Еще такой случай там произошел, что какие-то э, с российской стороны ребята вообще в наглую расстреляли ребят, которые сдавались. Вообще злобу у ребят, я понимал это. Но они даже, несмотря на это, что вот у них так произошло, с нами вообще ничего. Не сделали, ничего. Да, конечно, там пару словечек, ну а, конечно, кто мы для них? Как их? Фух, забыл это слово. Оккупант. Оккупант, вот. Правильно, правильно. Я тоже так считаю. Как говорится, по живенским конвенциям или как? Ну, никто не бьет, кормят. все, как это. Женевская конвенция, все условия соблюдаются. А тебе конкретно, ну, в вашей группе давали указания не брать пленных? Конкретно нам нет. Ну, вообще, парадейкам так было слыхать, что там, там гражданские, а военные переодетые в гражданских, там, ну, такое вот, что, да, как бы, были команды по рации такие, как, там, Вэшкам, допустим, ну, эти зэки. 09 давал команду расстреливать всех гражданских. Это была еще группа В, существовала у нас. Она может обнулять нас свободно. Мы вот отказались от приказа, нас обнулили. Но вот у хановцев союзники, то есть у них приказ хренячить всех подряд. Если гражданские вот мужского пола гражданки, то это у, него, у них постоянно укроп, все, гасите укроп. Немножко переживаю, вижу отношение к нам здесь, я же говорил, я понимаю неприязнь к нам, ребят, но, опять же, отношение вполне хорошее. И вот я сейчас не представляю, если все-таки получится обмен, поеду домой, что будет там со мной. А как э, отношения, по-моему, не Ну, ко мне, как местному, было такое призятое. Ну, скажу, что, как он говорил, местный укроп. То, что, когда говорим, на нас накатывают будет кто-то ну, освободить, ну как-нибудь, ну, чтобы убрались. все, что мы услышали, держитесь, держитесь, мы с вами. Единственное. Это слова я буду припоминать ему всю жизнь. <п thoracic> Ничем не помогли даже нам. Воды скидывали 0,33 бутылку. У нас пить не было последние три дня, ничего вообще, ни капли воды не было. Мы под прилетами рисковали, ходили, искали, находили, пили. И имеешь какие-то Орден мужества в сентябре, да. За то, что дошел, зашел на точку, на которую надо было зайти в лесополке. Зашли в вчетвером, а вышел я один с раненым. Орден мужества. Он без степени, он просто обычный крест. Мы просидели месяц да, в Нью-Йорке были. Вот это была у меня медаль, ну есть, да, за боевые заслуги. В 2015 году мы тогда вышли группой искать Абрамс. Ты говоришь, Абрамс искали в 15 году? Да. Я не знаю, может, мне по ушам съездили. А задание было там совсем другое. Две как бы юбилейные. Одна за то, что как бы ветеран Новороссии, то, что с 14 -го. И еще одна была медаль за Дебальцева. А, а подготовке расскажи, насколько Вообще не готовили. У нас, ну, <coughs> обещанного вот этого месяца, там, две недели полигона не было. Сразу отвезли на ЛБС. У нас большинство, которые на полигоне побывали, кроме стрельбы по цинкам и прохождения змеек, ничего у нас не было. И а тут бойцы действительно ну, подготовлены. И у нас очень много из-за этого потерь. С 500 человек у нас осталось человек 60. это уже можно понять, что действительно большие проблемы. Ну, потому что людей гонят вперед, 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 и люди погибают от минометов, от дронов, которые сверху скидывают гранаты. Кто сваливал, умудрялся сваливать. Вот и мы попытались первый раз уйти, но не получилось. Нас просто со всех сторон начали крыть. Команда 0-9 была. Просто вот так слова вот эти вот. Хаммер, наводись на точку маршала кота. После чего я сказал, 09, зачем так ну, делаете? Я на связи. А ты не отвечаешь, ты не хочешь выполнять задачу. Я говорю, ну, потому что мы не можем. Мы тоже люди, мы тоже устаем. Есть родственники в Украине? У меня есть двоюродная сестра, но я давно ее не видел, давно не общаюсь, но ну, где-то здесь. И из-за этой войны поругались, и она сказала, не звоните мне, и все. Ну, потому что Россия напала, вот у нее эта причина, что вы как бы там все согласны ну, с правителями, со всем этим. И так можно же выступить против войны? Ну, у нас надо, чтобы выступить против, это, допустим, выйти как там с демонстрацией, с чем-то, это на сходить в администрацию, взять разрешение. То есть, ну, кто, кто тебе разрешение даст? Я прекрасно понимаю, что тут происходит теперь. Как происходит? Кто, блин, виноват? Хочешь, чтобы тебя обменяли? Да, конечно. Я хочу к детям. Я хочу попасть домой, к семье. Вот это, думаю постоянно о ней. И прошу Господи, чтобы помог мне с этим обменом. Конечно, хочу домой к родным, близким. Ну, у каждого своя голова. Хочет пусть идет, хочет пусть не идет. Но когда сюда придет, я думаю, пожалеет.